Заседание Арсения Яценюк начинает с обвинений в адрес российской стороны в нарушении условий соглашения о Черноморском флоте. Вот данные мониторинга Минобороны по состоянию на 10 утра. Без согласования с украинской стороной в автономии приземлились 8 российских самолетов и 10 вертолетов. Передислоцировались 30 БТРов, а военный контингент увеличился на 6 тысяч человек. Негайное повернение всех войск России. В місця постійної дислокації російські партнери перестаньте провокувати громадянське і військове протистояння в Україні і виконуйте базові вимоги угоди між Україною і Російською Федерацією. Ситуацію, коли російські військові демонструють зброю на території України, глава правительства назвав неадекватною. Ми чудово усвідомлюємо про те, що план був створити нову осетію на території України з жертвами, з кровопролиттям, з військовим і громадянським конфліктом. Ми не йдемо на провокації, ми не застосовуємо силу. В утреннем докладе исполняющий обязанности министра обороны говорил лишь о повышенной степени готовности вооруженных сил Украины, которые дислоцируются в Крыму. Військові частини приведені в підвищену ступень готовності і готові до захисту своих військових частин. Говоря о защите крымского населения, премьер перешел на русский. Я звертаюся до всех крымчан. Я очень прошу всех успокоиться не поддаваться на провокации. Украина сделает все для того, чтобы мы были единым государством. Украина сделает все для того, чтобы защитить права всех национальных меньшин. На заседании Яценюк отчитался только о финансовой защите. Нацбанк выделил 400 миллионов гривен на рефинансирование банков в Крыму. Инна Христич, Виталий Савенко. События.